Продолжение видео по светильникам. Получается вот такие факела. Где-то полоса 4 миллиметра и толщиной 4 сантиметра отфактурено. Уварены заклепки. Изнутри сверлится отверстие. Варится изнутри, снаружи ничего не видно. Заклепки изготавливали из квадрата. Такого плана получилось. Следующее. Из бумаги делается щит. Переносим на металл. Металл 4-миллиметровый. Восьмерка кругляк для жесткости. И спиливается на конус. Придает ему объем. Малый щит. Наверх ложим. Получается вот так. Здесь вырезали под провода. Будут два хомута с этой стороны цепать. Пока все. Окончание видео о светильниках. Большие, малые было в предыдущем видео. Вот так что получилось. Под дерево. И там, соответственно, лампа. Но это попутная работа. Конечный результат по светильникам. Вот так получилось.